Всем доброе утро, всем привет! Мы проснулись, я даже накрасилась немножечко, ну совсем немножко, чтобы хоть чуть было приятнее смотреть на меня, а то вчера как-то я монтировала, аж страшно было. Я достала фарш и достала кусочек мяса. Это все у меня размораживается, я вообще планировала достать это все в 5 утра, когда Женьку отправляла на работу. Но что-то хотелось спать, и я просто развернулась и пошла спать. Так, я, наверное, сейчас вот сюда поверну. Вот. Будет меня видно. Потому что я здесь заниматься буду сейчас своим делом ежедневным. Это разбор сухой посуды и протирание ее. Что сегодня в планах у меня приготовить? В планах у меня приготовить блинчики с мясом, как раз Женьке на работу будет удобно давать. Ну, сколько получится. Я хочу сделать, знаете, сразу нажарить соленых, ну, типа не сладких. А потом добавлю сахара и из остального теста сделаю сладкие блинчики, чтобы Димулька тоже покушал. Потому что с мясом он точно есть не будет. Это даже, знаете, к гадалке не ходи. Я уже знаю, что он такое есть вообще не будет. Так, что еще? Еще думаю сделать гречку с подливой. Почему я вот это все сложу в сторонку? Потому что мне там внизу дверь нужно открывать, чтобы 10 раз не бегать туда-сюда. Я сложу все, что туда подходит. Кусочек что-то вообще не высохнет. То, что у нее кастрюля была, ну ничего, там досохнет. И будет гречка с подливой и суп. Мы с Димулькой в обед докушаем суп. И нужно будет готовить новый. С чем, пока еще не решила. Наверное, опять будет с макарошками. Что это Димулькины любимые. А может быть с перловкой сделаю. Как раз перловка там есть. Ну посмотрим. Еще пока не решила. Короче, сегодня будет день готовки. И все. Еще думаю, может сходим в магазин. Здесь есть недалеко. Короче, у нас типа супер мини-маркет. Не супермаркет, а мини-маркет маленький. И там скидка на Димулькины йогурты, потому что он уже забрал вот сегодня последний йогурт с шариками. И там скидка 3 кроны на один йогурт. Они так по 15,90, а в том магазине по 12 вроде бы 90. Поэтому, я думаю, мы с ним прогуляемся как раз по улице и заодно сгоняем в магазин. Мне, конечно, как-то не хватает мне места, мне хочется здесь больше места. Кастрюли. Так, и теперь мне нужно вот этот фарш и это переложить на мойку, чтобы когда будет стекать вода с них, чтобы она сразу стекала в мойку. Не буду никакие ни тарелочки не ложить никуда, просто вот сюда положу, да и все. Когда разморозится, тогда и разморозится. Единственное, что я сейчас, ну не сейчас, а когда позавтракаю, тоже я думаю, наверное, буду завтракать йогуртом. Довольно-таки хорошо, знаете, йогурт скушал один, к обеду хорошо, ну как бы и аппетит перебивается, и хватает до обеда прожить. А так, думаю, до того, как мы сходим в магазин, нужно будет пожарить блинчики, чтобы мне хотя бы блины были сделаны, а потом буду уже готовить остальное. Ой, хорошо. И все. Сегодня убирать прям так не буду. Я вообще ежедневно по 53 раза заметаю, потому что Димулька покушал, крошки на земле. Димулька где-то поскакал, откуда-то вылетает, знаете, такой типа мох с вещей. Она такая, знаете, как не пыль, а просто кусочки ткани. Ну, как не кусочки ткани, а просто пыль из одежды. Ну, я не знаю, с носков, там постоянно такие катышки. Хотя на носках катышков нету вроде бы. Они есть.
Но есть как-то странно только сверху, я не знаю. Ну, короче, постоянно я вот это заметаю. Но в основном я заметаю только в зале. В зале и кухне, потому что здесь я могу готовить что-то, накидать. А в зале постоянно я заметаю. Постоянно, потому что с Димулькой, с папой. Наш папа тоже, когда кушает, у него все на полу. Поэтому заметаю я частенько. Ну а так что, ничего нового. Абсолютно ничего. Будет готовка. Сходим вместе с вами погуляем. Волосы лезут, как я не знаю что. Короче, все нормально. О, как раз и мусор вынесем. Все, всем, кто кушает, приятного аппетита. Достать, да. Это мука? Да. Это соль? Соль. Так, мы будем в пластиковой делать, да? О, тут сахар, мам. О, да. А что, для блинчиков нужен сахар? Да. Ой, давай так чуть-чуть оближу, чтобы и ты не упал. Так, наш венчик. Это твое. Это будет для миска. Миксер будешь, да? Да. Так, нам нужно сразу яйца. Только ты помнишь, аккуратно так, чтобы с тарелки все не выпрыгнуло, помнишь? Раз, яйцо. И давай ты будешь считать. Хорошо. Сколько нас уже там? 1, 2 яйца. Яйца. Смотри, глазы. Ага, глазки. 4. А ну еще раз посчитай. 1, 2, 3, 4. Где 4? Вот 4. Там, а ну посчитай, сколько в мисочке. 1, 2, 4. А 3 где? 3 мимо. Нет? Вот 3. А, так, ладно, пусть здесь лежит. У нас там Смотри, сколько Все, глаз. можешь вставлять венчик и аккуратно перемешивать. Вау. Ага, давай. Иногда нужно как давить. Можно раздавливать? Так я добавляю чуть-чуть соли. Кол. Мы сразу сделаем с тобой не сладкие блинчики, а потом я добавлю больше сахара в тесто и добавлю ванильку. Понюхай ванильку. Что, в яйцо влез? Понюхай ванильку. Пахнет? Булочкой, да? Не влез. А что? Не знаю. Не знаешь? Так, чуть-чуть сахара. Нам нужна ложка. Давай, хорошо прям перемешивай. Так, хватит. Сюда. Давай я чуть-чуть перемешаю, и ты будешь дальше. Я тебе помогу их разболтать. Ты меня хранилка. Не, оно не хлюпнет. Вот, мисочка глубокая. Все, перемешивай. Мы, значит, добавили сколько яиц с тобой? Вот так. А ну посчитай, сколько это. 1, 2, 4, 5. А ну еще раз посчитай. 1, 2, 4, 5. А 3 где ты потерял? 1, 2, 3. Вот 3. Нет, а ну давай нормально, не баловаться. Засыпай. Нужно хорошо яйца перемешать. Ты слабо яйца перемешал. Ты боишься, что я хлюпну? Да. Я не хлюпну. А голову вот такую. Нет, Засыпай. засыпаю. Нам нужно сделать очень-очень густое тесто прям, да? Да. Снега. Давай, мешай. Держи мисочку вот так. Одной ручкой держим, а одной мешаем. Ты уже забыл, как блинчики готовить, да? Давай, мешай. И я еще добавляю сюда чуть-чуть молочка, чтобы сделать тесто. Спасибо за молока. Не за что, на здоровье. Добавляю чуть-чуть молочка, да, чтобы оно было, тесто было гуще. Вот там на поле. Так, нам еще нужна мука. Нам нужно сделать прям тесто, как густая сметана, да? Еще добавляем. Блинчиков будет много. Блинчики, да? Это будут тоненькие блинчики. Большие, тоненькие, а не маленькие, кругленькие. Угу. Уже не могу. Все, устали Должны ручки. засыпать? Не, это нет. Это засыпать, когда я уже нажарю. У нас будут блинчики с мясом. И блинчики будут сладкие. А ванильный сахар нужно добавлять, когда уже буду жарить сладкие блинчики. А сейчас я сладкие не сразу буду делать солененькие, а потом сладкие. Да? И нужно хорошо, да, перемешать, чтобы... Налью. Нужно хорошо перемешать, чтобы не было комочков. Пить воду. Да? Ну хорошо. Перемешай пока. Давай, мешай. Помощник. Все, пошли, я тебе отнесу воду. Спасибо, другой девчонку, помощник. И 5. Молодец, спасибо, что помог. Без тебя я, наверное, не справилась бы. Так, я стул отношу и воду, да? Иду включать. Ну, вот так, в принципе, только нужно размешать
чтобы исчезли все комочки. Я еще добавлю муки, чтобы было погуще чуть-чуть. И потом все, доливаю молока, чтобы тесто было нужной консистенции. И готово. Можно, конечно, миксером это все делать, но мне больше нравится венчика. Я так больше вижу комочки. И муку легче размешивать, потому что от миксера мука разлетается в разные стороны. Вот тесто. Красивое, без комочков. Еще я добавила масло растительное. Ну, тоже все знают. Ну, мало ли, вдруг кто-то забудет. Я как раз и напомню. Все, буду я жарить блинчики. Не знаю, надеюсь, что нормально я рассчитаю, сколько соленых, сколько сладких делать, и будет все нормально. То, что у меня получилось, это не соленые блинчики, а это... Ой, это соленые блинчики, а это сладкие. Сладких получилось чуть-чуть, хотя в принципе одинаково. Но из-за того, что сладенькие уходили с помощью вот того вон парня, да? Димусь, Дим, блинчики вкусные? Ты что, еще не доел? Не хочу блин. Так может ты его уже съел? Он был у меня в руках. Ну все. Пусть остывают. Главное не перепутать. Я, наверное, эту сюда поставлю, чтобы я знала, что это не те, которые Димульке кушать. Все. С одним справилась. Пришла пока вытяжку. Покажу вам, что все. Начала я готовить фарш для блинчиков. Порезала лучок. Сейчас его обжарю до такого, знаете, полуготового состояния. В принципе, оно уже такое, но мне хочется более прозрачный, чтобы он был. Поэтому часто помешиваю, чтобы вот так не получалось. Пока Димулька кушает, думаю, я успею приготовить фарш. Вот так, потому что я уже быстренько покушала все. И все добавляю в фарш, перемешиваю, солька, перчик, приправки. И все. Дам, чтобы остыло, и буду заворачивать. Не знаю, что-то Димка не хочет идти в магазин. Так что не знаю, может быть и не пойдем. Я тоже помыла волосы, потому что сразу вообще не хотела мыть с утра. Потом думала, ладно, уговорила. Так что все, помыла я волосы. Скоро пойду их сушить. Я их хочу, знаете, что сегодня сделать? Если у меня будет время, потому что еще хочу приготовить суп, подливу, а кашу я уже буду вечером готовить. Если хватит времени, я хочу еще подсушить волосы. Подсушить, выровнять. Выровнять волосы, думаю. Конечно, это все ненадолго, но попробовать стоит. Так, фаршик. Добавляю уже. Ну и все, сейчас буду разламывать на кусочки. И буду мешать, мешать. Блин, у нас мусорка уже просто с горой. Осталось только сверху сесть. И все. И будет все полное. Все, ладно, я продолжаю готовку. Фаршик готов у нас. Возле блинчиков стоит. И здесь я уже обжариваю мясо на подливку. Вода на подливку уже почти закипела. Бульончик тоже варится. Так что я сегодня хочу все приготовить. Хотя сразу думала, что суп оставлю на завтра, чтобы он был свеженький. А потом подумала, все, сегодня все наготовлю, завтра буду отдыхать. Я, как всегда, подливки готовлю на мучной поселке. То есть муку жарю, потом добавляю лук, морковь, томат, как положено. Но не, обязательно муку, чтобы было чуть-чуть, знаете, густота. И в борщ тоже, когда я делаю зажарку, тоже добавляю обязательно муку. Так она уже положенного цвета коричневого нужно кидать уже или закладывать уже нужно лук. Так, вот моя зажарочка на подливку. Я добавила томат, чуть-чуть его прожарила. Потом добавила немножечко воды. И теперь жду, чтобы исчез запах свежих помидор. Ну, такой, знаете, сырого томата. И обязательно, если я готовлю что-то с томатами, добавляю чуть-чуть сахара. Ты ко мне едешь? Ну едь.
Ты мой тюленчик? Тебе нудно одному, да? Ну еще чуть-чуть и все, и я буду с тобой играть. Хорошо? Блинчики с мясом готовы. Блинчики сладкие почти не осталось. Димулька их только и поедает. Здесь у меня подливка. Здесь у меня суп. И еще вечером приготовлю гречку. Оу! Что там? Или это не мне? Ой. Волосы все никак не высохнут. Я их уже давно распустила, но заколола заколкой, из-за этого они не могут никак высохнуть. Сейчас накрою блинчики с мясом пищевой пленкой. Пойду волосы сушить. И пойду разговаривать с Димкой, чтобы пойти в магазин. Хотя нам, в принципе, в магазин и не надо. Ну, просто выйти на улицу надо. Дим, пойдем на улицу? Все, хорошо. Просто заодно прогуляемся. Зайдем ему йогуртов купим, потому что он их хорошо кушает. А молочко это всегда хорошо. Пусть все остывает. И заодно нужно мусор выбросить. Мусор выбросим и подышим свежим воздухом. И этим временем можно открыть окно в кухне. Пусть проветривается. Ой, хорошо как. С распущенными волосами. И не знаю, я вот думаю, каждый раз думаю, может опять мне как-то вот так сделать длину. Мне волос не жалко. Мне жалко только того, что потом я скажу, зачем я опять подстриглась. Потому что я всегда где-то, ну, вот если просто они мне крутятся, ну вот, если выровнять, они меня вот, какие, ну, как бы по пояс. И они мне примерно такой длины вырастают, и я потом начинаю голову себе ломать. Что же бы сделать с волосами? Челка у меня только, в принципе, отросла. Не хочу. И не знаю. Потому что они, ну, пушистые, слегка волнистые. До кучи собрать их тяжело. Когда они вот такие короткие, их тоже тяжело собрать. Ну, не знаю. Короче, хожу с длинными волосами, и слава богу, все, ставлю блинчики в холодильничек. Блинчиков, кстати, не хватило, я 3 или 4 блинчика сладких взяла. Ну, думаю, ничего страшного, пойдет. Все, и буду сушить волосы, и собираться будем на улице. Что же мне попалось, что же мне? Мы решили никуда не идти, а распечатать себе раскраски. Ой, мне кто попался? Димульки Роки, да? Угу. Гончик. Гончик. Ой, мама перепутала. И сейчас будем разукрашивать. Будем фломастерами или карандашами? Карандашами? Ну все. У тебя карандаши есть с собой, да? Все, значит, давай. Ой. Будем разрисовывать теперь. Здесь или за большим столом? У меня все быстро. Дим, здесь? За стеклянным или за деревянным будем столом? За деревянным. Давай. Я, наверное, еще включу свет, чтобы нам было лучше видно, да? У меня самые огромные. Что-то сегодня вообще пасмурно все. У меня огромный рисунок. А ну тебе лучше так видно? Одинаковый. Да. Наша чудо-лампа. Да. Ну листочки же одинаковые. Все, давай, я несу карандаши, будем разрисовывать, да? Что-то мы с Димулечкой немножечко подмерзли, да, Димка? Сейчас будем камин делать, да. Так, пледик, быстренько пледик на диван, потому что не нужно... Это моя машина. Ну, ложи свою машину в гараж, значит. Так, и нужно порвать вот эту бумагу. Порвешь на кусочки? Давай. Тут у нас и так пойдет. Ой. Мы сейчас не выбрасываем никакие бумаги, да, потому что мы можем их потом в камин забросить, чтобы поджечь. Почему пропадать добро, а? Если оно может пойти нам на пользу, да? О, ты мне вообще, я вижу, с каждым днем все больше и больше помощник, постоянно мне что-то помогаешь делать, да? Наверное, он просто взрослый стал.
Смотри, как ты рвешь бумагу, да? И неси еще с ванной пакет. Наверное, а может и не неси. Давай, стой, я дверь открою больше. Все. Ложи вот так аккуратненько. Только не касайся ни к чему руками, потому что руки будут черные, хорошо? Неси. Ну, я думаю, наверное, оно нам не понадобится, Дим. Не неси, Димуль. Не надо. Относи назад. Из-за этой бумаги очень все объемненькое. Ой, что-то мама там прислала. Сегодня праздник. Я не знаю, какое сегодня число. Старый Новый год, я знаю. Все Не, ничего, ну пусть будет, ложи тоже. Все поздравляют в Фейсбуке. Значит, сейчас сегодня старый Новый год. Так что всех с праздничком. Я как-то вообще... Мне Женька написала, а ты знаешь, что вообще сегодня праздник? Аккуратненько. Не касаемся ни к чему, ты помнишь? А я говорю, какой праздник? Я вообще не в курсе. Так что всех с праздником. А ты поздравишь, скажешь, всех с праздником. Да. Скажи. Новым годом. Старый Новый год. Да, старый. Да. Так, что и дрова положим. Аккуратно ручками. И дрова. Будешь помогать? Конечно, да. Помогай. Только аккуратненько, ни к чему не касайся. Так в рядочек их вылаживай, чтобы везде дрова были, хорошо? Вот ты, мамин помощник. Аккуратненько, потому что можно уколоться. Давай сюда еще положи пару палочек. Хорошо? Вот, молодец. И сюда еще чуть-чуть, Димусик. Все, спасибо. Подожди, мне нужно поджечь. И я еще положу вот те журналы. И еще нужно будет... Хорошо, и нужно будет отломать кусочек спирта. Хочешь, можешь порвать, а можешь и не рвать, в принципе. А ну, рви. Все, буду я долаживать и поджигать. Ну что, я подожгла, но я подожгла и бумагу с той стороны. А, наверное, не нужно было ждать, когда загорятся дрова. Ну, ладно. Все, сейчас тепло немножко пойдет, а здесь вот вылазит нитка. Я сегодня надевала. Все, будем ждать теперь тепло. Кстати, тепло идет, но не сильно, но чувствуется. Когда камин, даже бумаги горят, и то хорошо. Ну, у нас дров... О, что ты там бушуешь? Дров, конечно, уже осталось вообще, в принципе, на 2-3 раза. И один брусочек, вот и все. Что там? Ничего, упал карандаш. Карандаши мы тут с Димкой вот как раз украшивали. Это мама рисовала, знаете, прямо это. Я себе такое распечатала, чтобы вот здесь, знаете, было посложнее что-то. Короче, мы с Димкой художники еще те, да? Все, будем ждать тепла и, в принципе, скоро можно идти уже гречечку отваривать. Вот зажиглось еще больше. Конечно, пламя из-за того, что напечатанная бумага разноцветная. Ну все, ждем. Поднимается по ступенечкам. Я уже насыпала здесь все. Гречечка с подливкой, блинчики с мясом, салатик вчерашний. Так что всем, кто кушает, приятного аппетита. Как всегда, я пересолила гречку так сильно, что аж губы у всех поопухали, полопались. И это уже у меня не в первый раз. Только те разы я как-то, знаете, варила... Ну, когда мы жили в Украине, я готовила так, чтобы нам хватило чисто на раз покушать. И так как я в этот раз сварила полкилограмма гречки, мне жалко ее выбрасывать. И я решила поэкспериментировать. Набрала воды. Она постояла. Я слила воду. Набрала еще воду. Она постояла. Слила опять воду. Сейчас попробовала. Гречка нормальная. Единственное, что на дне, естественно, есть чуть-чуть воды. И я просто поставила на костер. На плиту. На костер. На плиту поставила, и пусть она выкипит, вся вода. Как раз промешаю еще гречку, чтобы она тоже, знаете, кипяченой водой обдалась. Короче, и молодец. Я не знаю, может, так никто не делает, но мне жалко выбрасывать кучу продуктов. А так,
Пока гречка у меня доваривается или переваривается, посуда стоит, меня ждет. Думаю, смонтирую и буду мыть посуду, пока будет все вылаживаться. Так что всем спокойной ночи и пока-пока.